Здравствуйте, рада приветствовать вас в проекте «Онлайн-среда». Меня зовут Катерина Сергеева, и сегодня мы расскажем вам актуальные новости России и нашей республики, а также обсудим интересные события и ответим на ваши вопросы. Оставайтесь с нами, будет интересно. Наследникам расскажут о долгах умершего до вступления в наследство. С 24 ноября нотариусы смогут проверять наличие долгов у наследователя в Бюро кредитных историй. Также нотариусы должны будут рассказывать заявившим о праве на наследство о наличии или отсутствии долгов у наследодателя. Нотариус должен будет сообщить информацию о долгах умершего будущим наследникам либо в письменной форме по известному адресу места жительства, либо по электронной почте, либо познакомить их с этой информацией при личной встрече. Это должно помочь избежать претендентам на наследство излишних бюрократических процедур и снизить риски неожиданных долгов в будущем. Информация поможет наследникам принять более взвешенное решение о вступлении в наследство либо об отказе от него. Российских отцов предлагают досрочно отправлять на пенсию. В России предложили предусмотреть возможность досрочного выхода на пенсию для многодетных отцов. С соответствующей инициативой выступила уполномоченный при президенте Российской Федерации по правам ребенка Мария Львова-Белова. Инициатива Марии Львовой-Беловой обращена к правительству Российской Федерации. Тому было рекомендовано подумать о распространении льготы, положенной многодетным матерям, на многодетных отцов. Правительству Российской Федерации в целях укрепления института семьи и популяризации многодетности предусмотреть возможность досрочного выхода на пенсию многодетных отцов, сказано в докладе омбудсмена. Госдума окончательно одобрила призыв в России круглый год. Госдума утвердила в окончательном третьем чтении законопроект о призыве на военную службу в течение календарного года. Соответствующее решение было принято на планерном заседании. Принять законопроект в третьем чтении, отметили депутаты во время заседания. Теперь, согласно решению, призыв на военную службу будет осуществляться с 1 января до 31 декабря. В эти даты призывники смогут проходить медкомиссию. При этом непосредственно сам призыв будет проводиться в традиционные даты. Изначально инициативу о круглогодичном призыве внесли в Госдуму Андрей Картополов и его заместитель Андрей Красов этим летом. Изначально призыв в России проходил дважды в год – весной и осенью. Этот срок также включал в себя прохождение медкомиссии. Сам законопроект был внесен в Госдуму 22 июля 2025 года и принят в первом чтении 24 сентября. Помимо изменений сроков, ко второму чтению документ дополнили поправками, позволяющими призывным комиссиям рассматривать вопросы об отсрочке и освобождении от службы без личного присутствия призывника, а также ограничивающими срок явки по электронной повестке 30 днями. В Минэнерго объяснили рост стоимости бензина в России. Названы причины. Увеличение цен на топливо на бирже в августе произошло по нескольким причинам. Об этом заявил глава Минэнерго России Сергей Цивилев. Министр пояснил, почему вообще сложилась такая ситуация с ценами на бензин. В августе на бирже произошел их рост из-за двух основных причин. Во-первых, это сезон плановых ремонтов на нефтеперерабатывающих заводах, что сократило объемы производства. Во-вторых, сказался традиционно высокий сезонный спрос, отметил глава ведомства. По его словам, еще одним фактором, оказывающим влияние на рынок и на поведение покупателей, стали сообщения о временных остановках на некоторых заводах. Это, в свою очередь, спровоцировало ажиотажный спрос и рост биржевых цен. В России утвердили минимальные баллы ЕГЭ для поступления в вузы. Минобрнауки России определила минимальные баллы ЕГЭ для поступления в подведомственные министерству вузы на 26-27 учебный год. Для обучения в российские вузы в следующем году абитуриенты на ЕГЭ должны иметь по русскому языку минимум 40 баллов, по профильной математике 40, по физике 41 балл, по обществознанию 45, по информатике 46 баллов, по истории, иностранному языку, литературе, биологии, географии и химии по 40 баллов. Отмечается, что по сравнению с прошлогодними требованиями есть некоторые изменения. Например, повышены баллы по химии, биологии с 39 до 40, по физике с 39 до 41, по информатике с 44 до 46, по истории с 35 до 40 и по иностранному языку с 30 до 40 баллов. Требования к результатам экзаменов по русскому языку, математике профильного уровня, географии, обществознанию, литературе остались без изменения. Минимальное количество баллов, согласно документу, изменено с целью повышения качества образования, в том числе получаемого по договорам об оказании платных образовательных услуг. Новые значения были установлены по итогам анализа приемной кампании 2005-2026 учебного года. Предположительно, эти изменения затронут около 1% поступающих.
России с 1 февраля 2026 года запретят оформлять 2 льготные ипотеки на одну семью. В программу семейной ипотеки планируют внести изменения, согласно которым супруги обязаны будут вступать со заемщиками по льготному кредиту. Таким образом, будет исключена действующая сейчас возможность оформить на каждого из супругов по одной семейной ипотеке. Исключение составит случай, если у супруга или у супруга не является гражданином Российской Федерации. Информацию о планируемых изменениях подтвердил председатель Комитета Госдумы по финансовому рынку Анатолий Аксаков. По его словам, это упущение, что об этих поправках не задумывались раньше. Абсолютно правильно, потому что фактически берут 2 ипотеки, чтобы делать бизнес. Ипотечные кредиты давали, чтобы решить жилищную проблему. Купить за льготный кредит квартиру, потом ее продать подороже и заработать на этом. Поэтому 1 ипотечный кредит на семью – это правильно, заявил Аксаков. Изменение поможет воспользоваться семейной ипотекой большему числу семей. Позже о планах изменить программу семейной ипотеки рассказал Минфин. С 1 февраля супруги должны обязательно выступать со заемщиками. При этом у них сохраняется возможность привлечь третьих лиц, если дохода не хватает для получения кредита по программе. Данная мера призвана предотвратить злоупотребление, сделав систему поддержки граждан более справедливой. Что ждет мигрантов без сертификата по русскому языку? По данным Миноборнауки России, в третьем квартале 2025 года экзамен на знание русского языка сдавали 275 609 иностранных граждан. Успешно прошли тестирование около 87%, так что большинство трудовых мигрантов действительно ответственно готовятся к испытанию. При этом с первой попытки экзамен не сдали около 35%, сообщает министерство. Значит, проявляющие экзамен останутся пока без сертификата о знании русского языка, который нужен, чтобы получить или продлить патент на работу, а также разрешение на временное проживание или вид на жительство. А что же будет, если экзамен по русскому языку не сдан? Без сертификата МВД России не выдаст патент на работу и другие документы, необходимые для пребывания в стране, а ранее выданные официальные бумаги будут аннулированы. Что касается разрешения на работу, то оно будет отозвано быстро, в течение 30 дней. Разрешение на временное пребывание и вид на жительство тоже придется продлевать только со свежей справкой с экзамена. Так что если уровень знания языка недостаточен, то человек теряет право на работу и легальное пребывание в России. А за нарушение могут быть наложены штрафы и даже административное выдворение за пределы страны. По закону пересдавать экзамен можно столько раз, сколько потребуется. Для повторной попытки нужно заново подать заявление через портал госуслуги или напрямую в одном из аккредитованных центров и заново оплатить стоимость. К тому же можно лучше подготовиться. Многие учебные центры и вузы предлагают специальные курсы подготовки для мигрантов. Автопродление прав завершается. С января 2026 года водителям придется менять удостоверение в стандартном порядке. 1 января 2026 года в России прекращается действие правила об автоматическом продлении водительских удостоверений. Временные льготы продолжают действовать для документов, срок которых истекает в период с 1 января 2022 года по 31 декабря 2025 года включительно. Для таких водительских прав предусмотрено автоматическое продление на 3-летний период. Если действие удостоверения заканчивается 31 декабря 2025 года, то его законная сила сохраняется до 30 декабря 2028 года. Однако для прав, срок которых истекает начиная с января 2026 года, автоматическое продление уже применяться не будет. Обращаем внимание водителей, которые уже воспользовались правом автоматического продления, на необходимость отслеживать дату окончания действия их удостоверений. Эта информация указывается непосредственно в самом документе. Например, если права должны были стать недействительными 1 января 2023 года, то после продления они действуют до 31 декабря 2025 года, а с 1 января 2026 года такие водительские удостоверения автоматически утрачивают юридическую силу. В Коми возобновляется программа «Сельская ипотека». При этом условия выдачи сельской ипотеки ужесточены за счет заметного ограничения круга заемщиков. Напомним, программа предусматривает предоставление кредитов сроком до 25 лет в сумме до 6 миллионов рублей под ставку 3% годовых. Если ранее программой могли воспользоваться граждане в возрасте от 18 до 75 лет с официально подтвержденным доходом и стажем работы на текущем месте не менее 3 месяцев, то теперь для новых заемщиков вводятся требования к их профессиональной деятельности. Они должны работать в сфере АПК или в соцсфере на селе в течение 5 лет с момента заключения кредитного договора. По новым условиям льготной программы заявку на ипотеку могут подать сотрудники агропромышленного комплекса, сотрудники организаций подведомственных Минсельхозу России, Федеральному агентству по рыболовству и Россельхознадзору, представители социальной сферы и органов местного самоуправления, а также индивидуальные предприниматели в сфере АПК и их сотрудники. Кроме того, право на сельскую ипотеку имеют участники специальных
специальной военной операции, их супруги, а также вдовы и вдовцы, не вступившие в повторный брак. Как сообщает Минсельхозкоми, эта мера поддержки соответствует целям и задачам национального проекта «Инфраструктура для жизни». Программа очень востребованная, субсидируется государством и является хорошим подспорьем для тех, кто хочет жить и работать на селе. Об интересе к программе в Коми свидетельствует обращение жителей республики, поступившие на прямой линии с главой региона Ростиславом Гольштейном. Средства можно направить на приобретение жилого дома с земельным участком в сельской местности с ограничением по сроку возведения, покупку земельного участка с последующим строительством жилья через аккредитованную подрядную организацию, а также на приобретение квартиры от юридического лица в опорных населенных пунктах. Заявки на участие принимаются с 29 сентября 2025 года через портал «Свое жилье, свое село». Участники СВО и их семьи могут подать документы непосредственно в отделении банка. Детские пособия за октябрь и пенсии за ноябрь в Республике Коми, график выплат. Из-за выходных дней ежемесячные пособия на детей за октябрь родителям, получающим средства на счет в банках, будут перечислены раньше установленной даты – 1 ноября. В этот день отделение соцфонда по Республике Коми перечислит единое пособие на детей до 17 лет, ежемесячное пособие по уходу за ребенком до 1,5 лет для неработающих родителей, ежемесячное пособие на первого ребенка до 3 лет. Ежемесячная выплата из материнского капитала будет перечислено 5 ноября. Работающие родители получат ежемесячное пособие по уходу за ребенком до 1,5 лет на день раньше 7 ноября, поскольку 8 число выпадает на субботу. Выплата пенсии за ноябрь 2025 года в Республике Коми клиентам Сбербанка с фамилией на букву от А до К будет произведена в привычную дату 12 числа. Получатели через другие банки и клиенты Сбербанка с фамилией на букву от Л до Я получат пенсию 19 ноября. Гражданам, сохранившим дату доставки пенсии при переходе из одного банка в другой, выплаты приведут в порядок, установленным ранее. Получателям пенсии и пособий через отделение почтовой связи денежные средства поступят в соответствии с графиком выплат почтовых отделений. А сейчас мы ответим на самые интересные вопросы, которые задавали интинцы на этой неделе. Как получить значок и обложку для паспорта от движения первых? 12 декабря, в День Конституции Российской Федерации, в Инте состоится торжественное мероприятие – вручение паспортов в рамках всероссийской программы «Мы – граждане России». Это событие станет уникальной возможностью для подростков, получивших паспорт, сделать этот день незабываемым. Программа мероприятия включает вручение паспорта, произнесение торжественного обещания и исполнение гимна Российской Федерации. В церемонии примут участие представители органов власти, известные деятели культуры и спорта, что придаст событию особую значимость и торжественность. К участию в проекте приглашаются все подростки, получающие или получившие паспорт гражданина Российской Федерации в период с 1 июля 2025 по 6 декабря 2025 года. Для участия необходимо: первое. Зарегистрироваться или быть зарегистрированным на сайте будьдвижение.рф. Второе. Подать заявку до 5 декабря 2025 года по ссылке, которую можно найти в сообществе социальной сети ВКонтакте «Движение первых НТА». Третье. Ожидать сообщения с подробностями от нашего местного отделения. Не упусти шанс стать частью этого знаменательного события. Подай заявку и торжественно стань гражданином России вместе с движением первых. По каким вопросам чаще всего обращаются в Центр социальной защиты города Инты? Добрый день! Сегодня я хочу в очередной раз озвучить наиболее часто задаваемые вопросы в адрес нашего учреждения от жителей нашего муниципального образования. Многие знают, что на территории Республики Коми действует закон номер 68 об уходе и помощи нетрудоспособным гражданам. Многие путают это направление работы с социальным обслуживанием на дому, то, что оказывают наши помощники по уходу. Это совершенно не так. В рамках данного закона сиделочка, как мы называем этих людей, которые ухаживают за нашими бабушками и дедушками, на социальном обслуживании находится всего лишь 1 человек. На сегодняшний день у нас на обслуживании состоит 21 человек, все они лежачие. Всем необходим уход и помощь круглосуточно. Все они одиноки, то есть они не имеют родственников вообще и не могут сами себя обслуживать. Поэтому за такими людьми закрепляются сиделочки, которые обслуживают их ежедневно, а некоторые по 2-3 раза в день. И по вообще мере необходимости, какие услуги они должны оказывать, в том числе и в праздничные и выходные дни. То есть они работают, грубо говоря, 24/7. Поэтому
это очень направление деятельности важное и нужное. И по республике у нас самый хороший результат, то есть самый высокий. Я считаю, что мы выявляем таких людей, оформляем их на социальное обслуживание по такой форме и осуществляют сиделочки наш уход. Также часто задают вопрос, можно ли поместить своего ребенка в отделении социальной реабилитации несовершеннолетних. То есть еще раз хочу, я уже говорила, но еще раз хочу акцентировать внимание, что у нас в этом отделении находятся не только дети из неблагополучных семей, но и дети из семей, которые оказались в трудной жизненной ситуации. То есть кому-то из родителей срочно нужно выехать на лечение, лечь на операцию или какие-то обстоятельства, которые заставляют их выезжать за пределы города, и им некому здесь оставить своего ребенка. Поэтому нет необходимости этих детей пристраивать к своим знакомым. Они могут спокойно поместить к нам в отделение своих деток и будут за них спокойны, что они накормлены, они напоены, с ними занимаются педагоги, с ними занимаются психологи, их водят в школу, они посещают у нас все кружки. Родители могут в любое время прийти и посмотреть условия проживания наших деток. И еще хочется акцентировать такой момент, что данные детки при помещении не ставятся никуда на контроль. То есть это ошибочное мнение. Ни на учет, ни на контроль. То есть это такие сложились обстоятельства. Потом родители возвращаются, забирают своих деток и продолжают жить в семье. То есть это тоже, пожалуйста, приходите, смотрите. Все это у нас доступно. Также поступает вопрос, как получить услуги социального такси. Эта информация, вообще полностью вся информация, относящаяся к работе нашего учреждения, размещена на нашем официальном сайте. То есть все это открыто, все это доступно. В любой момент любой человек может туда зайти и посмотреть тарифы на социальные услуги, условия обслуживания, вообще полностью все услуги, которые оказывает наше учреждение, все контактные данные и телефоны. Также там размещена информация о работе социального такси. Еще такой нюанс, что большая просьба гражданам, которые пользуются этой услугой, хотя бы за сутки до поездки к нам позвонить по телефону 3 14 69 или 3 19 25, оставить заявочку, и мы уже в индивидуальном порядке будем решать их вопросы. Также хочется обратить внимание, что услугами социального такси пользуются именно маломобильные граждане. Не обязательно они должны иметь инвалидность, но они должны быть маломобильны. То есть это не те люди, которые могут в любой момент вызвать обычное такси и поехать в поликлинику или на вокзал. Это именно те граждане, это или колясочники, или те граждане, которые не могут разместиться в обычной машине легковой, поэтому мы им оказываем такую услугу. В основном это сопровождение учреждения здравоохранения, это сопровождение на вокзал, на операцию, например, или обратно с операции. То есть эта услуга сейчас у нас достаточно востребована, в общем-то ей все многие пользуются, и очень это удобно. И еще такой вопрос часто обращается, кто имеет право на получение социального обслуживания на дому. Это именно то направление деятельности, которое обслуживают наши помощники по уходу. То есть у каждого помощника по уходу в зависимости от тяжести гражданина находится на социальном обслуживании от 5 до 15 человек. То есть при обращении гражданина на социальное обслуживание, если раньше это была разовая услуга, можно было просто выйти помыть окна бабулечки или дедулечки, то сейчас это идет типизация. Это определяется нуждаемость в предоставлении социальных услуг, и на социальное обслуживание ставятся только те граждане, которые действительно нуждаются в социальных услугах, которые не могут сами выйти из дома, которые не могут сами сделать уборку, оказать себе сами социально-гигиенические услуги или еще какие-либо услуги. То есть принимаются на обслуживание только такие граждане. И еще такой момент, что если в рамках 68-го республиканского закона принимаются только одинокие граждане, то на социальное обслуживание на дому принимаются также граждане, имеющие родственников, потому что у многих родственники есть, но они, например, целый день находятся на работе, не имеют возможности переодеть своего близкого человека, дать лекарства или покормить. Поэтому такие граждане тоже у нас принимаются. В любом случае,
любой гражданин, неважно, родственник, это сосед или это работник какой-либо сторонней организации, может обратиться к нам по телефону 3 14 69 3 19 25 и получить индивидуальную консультацию, в том числе с выходом на дом. Когда состоится юбилейный концерт в кругу друзей во Дворце культуры и техники? Праздничные мероприятия начались еще в мае, поскольку мы заканчивали юбилейный творческий сезон 80-й, и свою творческую мощь Дворец культуры и техники показал еще в мае. Сейчас, 2 ноября, мы будем праздновать в формате юбилей в кругу друзей. И это мероприятие объединяет и бывших сотрудников Дворца культуры и техники, и нынешних специалистов, и, конечно, зрителей. Поэтому формат мероприятия, которое состоится 2 ноября в 14 часов, выбран такой уютный, домашний, с чувством юмора. Мы покажем в нем не только свои силы, но также нас поздравят и коллеги, трудовые коллективы других организаций. В этот день приедут выступить на сцене участники творческих коллективов, которые уже сейчас не существуют, но они помнят, любят ДК и с удовольствием приедут из других городов поздравить его. Также выступят выпускники детских творческих коллективов. Сейчас это уже взрослые люди, но они тоже не могли не откликнуться, чтобы поздравить Дворец культуры и техники. В этом году мы провели очень большую работу и по наградной части, потому что в мае наши сотрудники были удостоены наград муниципального и уровня Дворца культуры и техники. Сейчас отдел кадров, администрация Дворца культуры и техники, наградная комиссия нашего города и Министерство культуры и архивного отдела Республики Коми нам удалось при совместной работе осуществить награду 12 специалистов Дворца культуры и техники и Дома культуры «Октябрь». Эти награды будут вручены как раз на торжественном концерте 2 ноября. Вообще, в преддверии юбилея состоится цикл мероприятий. И 2 ноября мероприятия начнутся именно здесь, на 2 этаже Дворца культуры и техники, где Интинский краеведческий музей представит такую историческую инсталляцию о том, как зарождался театр, как зарождалась культура в нашем городе. И здесь же это времяпрепровождение украсит не только экскурсовод, но также выступит джазовый коллектив. И потом уже в 14 часов состоится сам концерт. На эти мероприятия вход свободный, поэтому, уважаемые интинцы, все, кто как-то связан, а здесь, наверное, в нашем городе нет ни одного человека, который бы не был связан с Дворцом культуры и техники, мы с удовольствием приглашаем вас на это событие, важное для нас, важное для города и важное для всех его жителей. Почему в нашем городе никак не решается вопрос с бюджетным такси? Данная сфера услуг находится у субъектов малого и среднего предпринимательства. Органы местного самоуправления не вправе создать предприятие в части такси. Хотим уточнить, что на территории Инты организованы перевозки общественным транспортом. К сожалению, подстроить график каждому поезду и индивидуально под каждого человека нет возможности. Поэтому перевозчикам был проведен мониторинг заполняемости общественного транспорта и после уже составлено расписание, исходя из пассажиропотока и наличия водителя на маршруте. Вот и подошел к концу выпуск проекта «Онлайн-среда». Благодарим вас за внимание. Надеемся, что вы узнали много нового и интересного. Увидимся с вами на следующей неделе. До новых встреч!